Сейчас вот перебираю. Это свекровины платочки. Новенькие, все новенькие. Посмотрите, какие хорошие. Тепленький. Он такой небольшой, вот как раз для мамы. И маме отвезу их. Таких тепленький. А он какой платочек хороший. Видите, он такой поблескивает. Не знаю, видно вам? Видно, не видно, что он блестит. Вот тоже такой хороший. И вот какой хороший тоже блестит. Такие нарядные платочки. Лишь бы мамочка только носила. Она ж упрется в один платок. И все. Ну вот это тепленький. Она любит платочки носить сейчас. Она раньше никогда не носила, а сейчас стала любить платки. Пришла голодная с улицы. Ест. Смотрю Олега Зубкова. Как он кормит львов. Как у них убирается. Интересно очень. Колеса папа делал. Да я два сделал, да, второй это. А диск ты купил, чешу? Я два новых диска купил. 2 новых диска, это сколько ты потратил? 3800. На диски. 800 рублей, чтобы переобуть. Ну, короче, почти ушло 5000. Ну, 4 с чем-то. Да. Короче, 2 диска купил 3800 800. рублей. Не, может, просто кому-то интересно. Рублей. Да. И плюс работа поменял. О, а тот шныря, да неужели ты не наелся? Сколько ты сожрал, пришел? И он еще не наелся. Смотрите, лазит, не наелся. Проверить надо все кругом. Ага, видишь, Ну, вроде все. покойного достанет. Разбудит. Мама борща поела, какао. Остальное спрятала. Она какао даже не допила. Угу. Ну, как раз там борща еще надо, а то если что картошка, рыба, то сделаю. С работы выйду. Ну да, с работы будешь ехать и накормишь. Телевизор работает? Да, включил, работает. Так, что тут муж купил? 2 капустины купил. Так, такие 2 морковки огромных. Но мы еще свою не копали. Купил такую вот капусточку. Посмотрите, какая она миленькая. Классная какая. Миленькая. Ему очень понравилось. И мама кушает. Так что квашеная. И что с ней голову морочить? Готовая. Это Гена берет маме бананчики. И мне всегда один привозит. И булочки такую с маком опять. Хлебушек. Хлебушек он себе, видимо, взял серенький. И такой майонезик. Я люблю 67%. Все, короче, все необходимое, все, что нужно. Ой, что-то у нас совсем печально с нашим деревом, с яблонькой. Вообще печально. Такая яблоня. Ей нету цены. И вот она пропадала каждый год у нас. Все больше. И что с деревцем? И каждый год больше пропадало. Ну такое деревце надо же. Так, ну а тут у меня в сарайчике, видите, холодильник. Сколько Гена сегодня костей купил Ричарду.
Я рассортировала их на разовые пакеты. Так что надолго ему хватит. А то у него уже начали кончаться. А это сердце еще одно лежит. Сердце. Бычье. Так. Сейчас попью кофе. Надо подкрепиться. Кофею, кофею. Кофею попить, кофею попить. Допиваю я уже свой кофе. Я его через раз уже пью. Ой, пью дешевое. Это все уже тут заканчивается. Пью дешевое, потом это. Сейчас очередь вот этого. Вот этого. Все. Потом буду пить дешевое. Заканчивается. Так. Чего тут только нету, да кофе. Ну, я достала вот эту вот, которая, мне сказали, похожа на сникерс. Я на половинку разделила, думаю, половинку съем. Если мне мало будет, я еще одну поем. А нет, значит, хватит этого. Посмотрю. Так. Все. Так, по-моему, у меня там приветики есть. Да, Татьяна с Кубани. Татьяна с Кубани. Татьяна, привет. Это я точно помню. Точно помню, что был привет. Зена. Зена. И еще, по-моему, кто-то мне приветик передал. А, точно, точно. Натали из Запорожья. Натали, Запорожье, привет. Приветик, моя хорошая, Запорожье. С нашей области, Запорожской. Так, ну все. Все, сейчас я перекушу. Мне надо мыть посуду. Посудку помыть. Так, что такое? Ну что это такое? Банки ничего, крышки не подходят. Что за фигня? Так, помыла вчера, крышки какие-то непонятные. Что за крышки? Какая-то мозаика. Погода замечательная. Надо идти на улицу работать. Так, ну все, буду пить кофе. Так, ну все, пришел сынулечка. Он мне тут кое-что помог. Так, сейчас ему с собой оливье наложу. Он у меня очень любит оливье. Почему я делаю его много? Я ему с собой положила. И он говорит, мам, так я еще тут поем. Я говорю, ну вот, иди ешь. Сейчас он наложит себе, сам пойдет. Я без хлеба, ладно. Без хлеба? Не, ну нормально, что с хлебом. Да ешь хлеб. Сынок, а может, знаешь, Колбасы нема нигде, сейчас я что-то еще держу. ты колбаски хочешь? Да ну можно с Давай хлебом я тебе это. Иди возьму. колбаску. Там возьми. лежит, но холодильник. Да, сынок, там много колбасы разной. И оно это, может, чуть-чуть не соленое, потому что я боюсь солить. Папа же всегда такой капризный к соли. Вроде огурцов столько положила, а оно что-то не шибко соленое. Ой, обычно огурцы так слышно. Ну, потому что оно, если с колбасой было, оно было не такой вкус оливье. Я с мяском сделала. С петушком. Так, режешь на тряпке. Тебе тряпки не надо разбирать? Да что не надо. В принципе, это у меня есть там, но если что, может там, если у тебя некуда это, давай. Да полно. Нет, они там Я ж быстро. режу. Там они у меня быстро уходят. Так я ж что и говорю, что ж выбрасывать просто так, если можно Ну да. на тряпке. Песя, что тебе надо?
дура. Фу, так ты, значит, завтра на соревнования. Да поеду, едешь. да. Не хотел ехать, потом что-то думать, что развеяться, хоть выехать, пробздеться там на денечек. И заодно спорт нравится мне все. Ну, короче, надо как-то все равно участвовать. Ну, прикольно, что тут сидишь. Скучно, короче. Надо развеиваться, надо выезжать. Время от времени какой-то проводить досуг. Я же уже так, как раньше, не путешествую. Ну, Да вот тоже, не надо хватает. же обстановку менять. Ну, точно. Фу. Я сегодня тоже, папа по делам мотался везде. Сегодня я еще тоже ходила. Мгм. То с заводу пошла, заплатила, то ж в администрацию зашла. Мгм. Слышишь? Я говорю, я зашла узнать, что там вы меня записали 2 недели назад. Вы передавали, говорю, в Васильевку? Говорю, а то так как вы меня записывали, что только пенсионеров писали. Ой, я всех писала всегда. Представляешь? И ни в какую... Она получила там. Да, и упирается вот так, вы не могли, я не это сама. Я говорю, так я ж зачем пришла домой и Васильевку позвонила? Главе администрации. Сказала, Зачем? Ну да, потому что вы писали только пенсионеров. Вы мне сказали, Зачем что... надо было не говорить? Теперь она тебя вот будет понимать, кто это позвонил. Ты Да ж мне всегда- все равно, какая разница. Ну, зачем тебе? Я еще ей сказала, говорю, передайте, кто вам дал такое распоряжение, что в объявлении такого нет. Это же им позвонили с Васильевки и сказали, что там у вас за самодеятельность. Это 100% такое было. Ага. Ну, так, в принципе, ничего страшного было. Я говорю, не в этом суть, мне надо посмотреть, что вы передавали или нет. Сейчас, ну, она молодец, она так ничего, я сейчас посмотрю, это проверила все. Вы, получается, там 25-е по счету. Нет, 35-е. Мгм. А они только по 21 Мгм. номер Мгм. отдали заявки. А это еще впереди мы, получается. Ну, когда оно будет, главное, чтобы было. Ну да. Записали. Она говорит, ой, я всех записываю, столько желающих. Я говорю, про себя, я ей уже не стала говорить, потому что я объявила всем, что идите записывайтесь. На канале? На своем канале я ей сказала, что идите записывайтесь, там всех записывают, потому что они записывали только пенсионеров. Ну да. Ой, так что YouTube большая штука, великая. Это да. Так, ну все, сейчас это тряпок полно, сынок. Я ж ничего так не выбрасываю, я все режу. Ой. Кстати, папа, это, когда... А, он тебе показывал в антресоле, когда в Ясной Поляне туфли там у него были. Ну, Что я за туфли забыл? новое. Так что интересно, их никто не нашел. Ни Да. воры, и солдаты могли выкинуть. Конечно, он старый. А они новые. Но покроют это все с тех еще Нет, лет. они просто все выбросили. Я У нас понимаю. шифонеры, они просто все выбросили. Вот все, что там было, они выбросили. И все абсолютно оставили его пустой, положили туда свои вещи. Мгм. А туфли как были вверху, туда они не добрались. Вон до антресоли. Так они там и остались. Ой, Да. туфли живучие. Как, Пусть теперь Сколько- ходит. сколько они уже новые, блин, стояли. Мгм. Ой-ой-ой. Так, ну ладно, в общем, ты ж смотри, сынок, не забывай за тот ящик еще, что ехать нам потом. А ты завтра едешь, а бабушке, получается, ты не Ну, там рано, наверное, сходишь. буду выезжать. Может, забегу к ней там часов, не знаю, как посмотрю по времени. Да хотя бы телевизор Я понимаю. включить.
Не надо даже, она там у нее еды хватает в холодильнике. И главное ей телевизор. Она целый день скучать будет. Так. Я забегал уже так поздновато, она на балконе в окно стояла. Что она там На смотрела? балконе в окно смотрела стояла. Молодец. Интересуется. Ну ей скучно. Без телевизора ей скучно. Я ж потихоньку. Ой, ой, а этот с косточкой Вова, уж ты же Вова. Так. Так, папа, иди отнеси, он грязный, это, чистой одежде будет сейчас таскать. Да, а потом перелил. Да. Да. Фу. Похвалился папа, что ты там делаешь? Красиво, молодец. Да. Сынок, а ты постарайся бабушке завтра. Хотя бы забери телевизор, Ну, включи. Соревнования буду делать. Я не буду выступать. А поменяться хотел с пацаном. Потом это, короче, Не лезь. Куда? Куда? работу послезавтра. Как я телефон держу. Ой. Да, конечно, тебя тут не хватало. Ой. Тавка зеленая какая. Контракт на машину работает. Полторы тысячи контракт, блядь, и доставка 1600, пиздец. БМВ, все дела. Он у него тут с завода хранится. У меня там штучка, сейчас я тебе дам. О, давай. О. Что-то купил, да, сын? Да домкрат на нее. Он у него тут хранится. Не было же ничего, все поворовали. Ну как за год эксплуатации. Я вот потихоньку восстанавливаю. 1500 домкрат стоит. Оригинальный, целый, все. И доставка 1600 пошел к нам в регионы. Ну да. Пока ничего не возит никто. С деком только. А с дек самый дорогой считается. Он один из самых. И Ага. вот тебе, пожалуйста, переплачиваю вас 2 раза. Вот приходится. Ну Я да. уже таких переплат сделал, вы бы знали. Вот, не зря мама тряпочки режет. Видите, раз и все. Сынок, Купил же зеркало в этом. С полочками, такое прикольное. В прихожую повешиваю, там оно должно заполнять зеркалку, тоже там красиво. Угу. Свет такой, все подобрал, ну как бы по картинкам все четко было. Угу. Сейчас дома буду собирать, не знаю, что. Так понял, у меня тут одни братки работают. Одни отбитые, это ММА. Тот у меня хоккеист. Тут я вижу, бандитов набрали. Я говорю, Тайсаныч, вы чего? Он такой, прикол, типа, понял. А без бабки нет. Я с тобой пойду, а нас кем-то. Я же обязанности стою, жду на разводе. Он мне, а когда испытывают диэлектрики? У нас, короче, есть специальные калоши, перчатки, да. Ремонтная в полях вот эта установка была. Да я там... То... Так, ну ладно, Ладно, давайте папочка. я поэтому. Мне еще надо там сейчас заехать Да. в часть, короче, на гараж эту штуку отвезти. Давай, Ну все, сынок, да. Надо не терять, я поеду на этот, на Бердянск. Да, и утром до бабушки. Постарайся телевизор хотя бы включить. Чайку Всё. нагреть. Да хоть чайку уже, ладно, хоть бы включить телевизор, а ей скучно, она, видишь, она на балконе тут. Я прихожу, она на балконе, в окно смотрит. Ну, ей интересно, люди ходят там. Там голуби у нее на крыше. А кто там стучит? Ага, О, а там с крыши голуби. ага. Ой. Так, все, сынуля поехал. А мы, папа, за работу. Все рычат. Представляете, это тоже рычит. Да, вы все на маму рычите, все, папа, ты представляешь? Р. Ту ее, а ту! Ага, Взять ее, Ричард, взять! да, Чужая! это точно. Она нам чужая! Взять ее! Да. Моя кита! Ума ты в город, скажи, давай, на городок. На городок! Да. Он меня на городок отправляет все время. Стучит. Папа стучит. Муж колотит. Молодец, муж.
Сколько уже натащил, по-моему, всего. Ну, ах, ты шифонер закрыл. Дверкой, да? Там все делов и делов. Понятно. Ничего Но не вижу, будет. зато ты велик уже затянул, мамин. Да он мне там мешал. Рамы. Тут же полок сколько. Ты ж кричал, полок буду делать. От ебанта. Ой, От меня-то. Пришло чудо в перьях. с молотком опасно. А то когда сейчас молотком. Ну да, широкий сарай. Посмотри, какой хороший. Это широкий. Так а сзади не надо проход? Или пускай калитка будет? Кися, подождите еще, тут еще до прохода геморроя еще столько, что еще сами ничего не знаем. Тут вот свести концы с концами. Но мне кажется, что калитка не нужна. Зачем? Крестись, когда кажется. Зачем она нужна? Так что работы полно. Ой, хай что-то делает, хоть чем-то занимается. Он же специально и поднял его сарай этот, чтобы шифонер влез. Что, как же? Он для этого и навес сделал, чтобы шифонер влез сюда. Чтоб возилы.